пропавшие порохом письма с фронта, правдивые свидетели каждого дня той страшной войны. Вторые сутки не ел, голодным умирать легче. Знаешь, мама, умирать обидно. Папа, перенеси все как мужчина. У меня один шанс из 100 выйти отсюда живой. Сила врага слабеет. Громим его день и ночь. За двое суток прошли 200 километров. До самой Праги забрасывали цветами. 25 апреля. На крыше в Берлине завоевываю салют, который ты совсем скоро увидишь в Москве. Через 14 дней небо над Москвой озарилось залпами праздничного салюта. Салюта мужеству и доблести. С праздником Победы всех тех, кто был смел и отважен тогда. И тех, кто чтит и помнит великий подвиг наших предков сегодня.